Короче, мы поехали. Вон Танюха с чемоданом. Здесь, короче, жара. Блин, а мы куртки напялили. Потому что в Калининграде дубак. Автобус пришел на 2 минуты раньше. Мы не успели. Будем ждать сейчас другой. В тенечек встанем, а то вспотеем нахрен. Васеня, помаши. Pues pásalo otra vez. Vale, creía que era ahí. Vamos juntos. Muy bien. Gracias. Hola. Hola. Ну, вроде едем. Гданьск. И чё? Они их обозначили, но сотрудники придут только в 17:30, как билете. А, ты имеешь в виду, что еще ничего не началось? Нам снимать здесь нигде не разрешили. Вот. Ни в дьютике, ни на досмотре, короче, нигде. Поэтому мы сейчас стоим уже на посадку. Надеюсь, меня тут не прогонят с камерой. Вот. Летим в Гданьск. Prosimy o zwrócenie uwagi na personel pokładowy. В 5 часов утра едем на автовокзал. В самолете была ситуация. Я делал небольшой подъем прохода. Как я выхожу из самолета, меня остановило. Ой, блин, чемоданы падают. Меня стюардесса остановила и попросила удалить видео. Вот так вот. Так что прохода не будет. Блин, снега навалило. Надо идти на улицу. Разгребать машину. Ох, зашибись. Короче, блин. Сейчас будем машину очищать от снега. Ох, блин, мусорки-то нету.
ПРСТ. Она в другом месте ее перенесли. О, это я чуть не упал, а. Ничего себе. Да, я не помню, что так наваливало под Новый год. Как бы тут не упасть по-культурному. Блин, назад пойду, наверное, по другой тропинке. Ой, скользко. Алло, да, Зай. Да, я записал. А, ладно. Угу. Блин, в летних кроссовках, конечно, по такому снегу. Но зато не упаду. Ёлки-палки. Так, ну чё, будем чистить машину. Надо как-то ее сейчас открыть. Ну вот. Открыли слегка. Муся. Нет, я не домой. Так что чуть попозже. Ну, капец, блин. Че, начнем, блин.
такая, блин, зима. Сходил в магазин как на работу. Даже не на работу, блин. На работе я отдыхаю. Как будто, блин, утрудился, блин. Столько народу. Капец. Музыку погромче. You got it. You got it. You got it. You got it. All right, you are go. You got it. And we say hello from Amsterdam! A big new week with some big tunes for you. The new Kiki, Richard Durant, the Agents of Time remix of the new Martin Garrix single, and my new track with Alok. And in hour number 2... Очистили!